Так, доброго дня! Що у нас вчора було, розповім. Що у нас буде завтра по футболу? Всім бажаю всього найкращого і жити довго і шанувати своє життя, шанувати наших воїнів українських, які боронять Україну. Всім, ставки ЦЗО, добрий час. Зараз всі ці інфлюенсери. В Ютубі, ой, в Інстаграмі ті самки, тьолки, проституточки, шлюшки не насосали, а подарили. Вони Азімпік почали рекламувати, а ставки не рекламують. А то ж вони казі, на казіках сиділи. Любіть футбол, кохайте футбол за те, що він є. Як від спорту, поважайте і цінуйте своє життя. повторюсь, вибачаюсь за тавтологию. И занимайтесь физическими справами. <coughs> так. Серия А. Начнем с серии А. Я там пропустил. Там сейчас идет кубок Стэнли. Кто шарит в хоккей, смотрите, Пантеры 2-0 жахнули там по Бэйлайтинг. Потом мейпл Ливс бахнули сенаторов, ведут 3-0 в серии. Ткачук там забивает за атаву, но Мэтьюс и его компания сильнее. И Голден Найтс проиграли Миннесоте. И серия 2-1, ну Джей Хоккей сказал. Просто смотрел с утра хоккей. И Миннипэф Джетс проиграли в третьем матче разгромно сент Блюз. Там забил одну шайбу этнический украинец Коутан -Ко Парайка. И забил, правда, три шайбы э, россиянин. Плохое такое слово я сказал. Павел Бучневич. Я думаю, у него фамилия украинская, белорусская. Но, ну, видно, попали под репрессии и за Урал он приехал. Вот Бучневич. Фамилия наша. Ну, играет хорошо. Так, начну с серии А, которую я пропускал до этого. Там был полуфинал, Кубка... Э, сейчас, Кубок Италии веду. Начну с него. Кубок Италии. Болония. Вот ну, там тяжелый матч был. Общий счет по серии 5-1. Джованни Фабиан забил у Болонии сразу. Но ну, они любят эти стандарты на вес. Потом Витя Коваленко, палка раз в и то стреляет, забил. Ну, такой слабый игрок, там вешали ему как бы Судакову. Сейчас нет в Украине такого, что просто такой, блин, это, это наш, это наш. Ну нет, нет. Вот у это Я как-то хвалил футбол 24 программу ведут. Ну, такой бред несут. Буду писать книгу про агентскую деятельность. Начну, может, со следующей недели, если буду. Ну, сейчас надо так перестраховываться. А потом в самом конце, ну, Баония что-то им надо было победить, старались, лезли до конца. Тейс Долинга забил 2-1. И не благодарите, я предсказал точно. По матчам, которые были, там же сейчас матч разорвано. То в среду идут, то в четверг, то в пятницу. Все не увидишь. Слушай, стреляют, не стреляют. Ну, такая жизнь. Дженна Уатсо. Ну, я смотрел эту игру. Там вот этот Валентин Кастельяна забил шикарный гол, аргентинец. Видите, Жирона всех распродала. Сейчас Жирона вылетает. Витя Сыганков, лидер украинского футбола, уходит в секунду, по всей видимости. Вчера тоже этот матч смотрел. Прокомментирую. И потом сам, ну, во втором тайме бывает я забил второй мяч, и Джена не взлетала вообще. Наш этот Малиновский, по-моему, даже в заявку не попал. Калери, Ферентина В теме по этому матчу была равная игра. Калеры первые забили. Были еще моменты у Калеры. Ну а Ферентина, кстати, я смотрел вчера передачу про их базу тренировочная база считается сейчас самая лучшая в Европе. Там э, итальянец американского происхождения или американец итальянского происхождения вложил кучу бабла. Ну, там шикарно, реально шикарно. Там просто дольче форниента. И они вот это потихоньку забили, это фиалки. У них сейчас игры нет, но строй держат. А к, э, порядок всегда бьет класс. И в итоге выиграли 2-1. Парма-Ювентус. Ну там в раздевалку забил со штандарта Пеллегрина головой. И потом Ювентус ничего не предложил, а Парма играла от обороны. так оно и закончилось. Я ошибся в этом матче. у Динеза, как в принципе и предполагал. Либо ничья, либо победа у Тарина. У вот Тарина в каждом тайме забила по ГОУ. Ничего не выдумали, Забили гол силовой такой. И в оборонку. У Динеза тоже спас затяжной. <клышь> так. У них будут матчи в воскресенье. Воскресенье я прокомментирую в субботу. Так. Валига Лига была. Валига, Лига, Лига. Реал Бетис разорвал Алиадолит, и там, ну, там сверкал. Он раздавал и налево и направо. Там чуть было была ничья, а потом забили все, что летело. Атлетика Мадрид Сёрват быстро забил. Потом Галахер головой и Альварес закрыл тему. 3-0 и не благодарите. Я вчера Валигу рассказал, как вроде бы, как, как, как родному. Асасуна Севилья. А забила красивый гол со штрафного. А потом сели в оборонку и играли вторым блоком, при том, что Севилья получила красную карточку. Лиганес Жирона. Лиганес получил Сисе красную в начале. Потом ну, Жирона атаковала, атаковала. На 54-й Стуане он тоже развод забивает, ему 800 лет. Забил гол, думали, что так и будет. Ну, на 93-й минуте <клев> вторым темпом зашел Хадаев в штрафную. Прострел с фланга и Лиганес сравнял. Витя Заганков тонет на дно. В секунду Б. Ну ничего, в секунде тоже интересный футбол. Видите, <клев> такие игроки. И проект вроде бабки, если не фига. Так, следующий матч будет в воскресенье. В воскресенье буду комментировать в субботу так кубок турции смотрел там наши все вышли фк трабзон спор полуфинал был с Гестепе. игра была прикольная этот зубков стал явным лидером команды поставлю его на заставку каждый Три минуты. Зубков, зубков, зубков. Ну, он там правый фланг пылесосил. Девятку играл Сикан, ну такой. Были моменты, он их заплавил. Играл и Батагов. Ну, MvP-матча зубков. Он и создавал напряжение на фланге. С его голова забили гол первый. И потом он сам в конце добил. Но игра была очень тяжелая. Готстепы ввел к ничье. Это полуфинал Кубка Турции. Зубков, молодец. Молодец. Лидер команды стал. Потом, что э, еще? Лига один Было, не было? Я уже проверяю, потому что не знаю, что там было. А, сегодня ПСЖ Ницца. Ну, ПСЖ уже ничего не надо. Они на расслабоне. Я не исключаю ничего. Потому что они вот с канарейками 1-1 сыграли. Завтра. Завтра прокомментирую. Хотя могут и дернуть низу. Все зависит от настроения, сколько билетов продадут. Там же вроде бы сейчас Лига-2 захожу. Я вам сейчас все буду комментировать. Лига. Лига-2. Интересно, Париж на каком месте таблица. Он там тяжело, так все тоненько. Ну, Париж на втором месте. На одну очку отстает от Варьяна. И на три очка отстает Мэнс. Тут еще драка будет. 18 команд, 31 игра. Ну, задача Арно вывести Париж вышку, и тогда ее принимает Коп. Поняли? Ей будет два стадиона стоят на расстоянии 41 метр. Так, Лига ну что то Арно мало вложил денег в этом сезоне в Париж. Страсбур Сан-Тетьен сегодня. Ой, завтра. Ну, ближе к ничье. сент сейчас ожил, могут еще и бахнуть на выезде с Я думаю, не, не, Страсбург тоже в порядке сейчас. Это Страсбур тоже проект английских команд каких-то. Я не помню. По-моему, Манчестер Юнайтед. Это же они сейчас модные конгломераты ничейка будет. Либо может победа минимальная с разбора. Гавр Монако. Там Монако выиграет. 2-1. Им надо очки, там все плотно. Леон Рен. Ты или ничья, или минимальная победа Леона. Так. По серии А я комментировал, по-моему, да? Оно а, ну на воскресенье только будет. Так, Лигу 1 я закрыл. Э, АПЛ. Завтра Челси, Эвертон. Ну, будет битва, я думаю, ближе ничья. Вулверхэмптон, Лестер-Сити. Та да Волки добьют Лестер-Сити 3-1. Ньюкасл Юнайтед и Таун. Да я думаю, Ньюкасл завтра дернет так. 2-1, 3-1. Брайтон Вест Хэм Юнайтед. Ну, будет битва. Я думаю, ближе ничья. Хотя может минимально победить Брайтон. Они будут завтра рыть рывом. Саундгемптон Фулхэм. Ну, фу, уже ничего не надо. Спасение лица. Минимум ничья, максимум победа Фулхэма. Так. Немецкая Бундеслига. Штутер Хаденхайм. Сейчас я посмотрю таблицу. Где там наш Штутгарт? 11 место. Да я думаю, Штутгарт сегодня дернет Хаденхайм. 2-1. Так, завтра. Все равно меня радует в Германии развитие регионального футбола. Молодцы. Оберлига работает, растут команды с нижних лиг. Просто приятно смотреть. Так, сейчас посмотрю, там интернет отключен, отключен. Байер Аусбург. Да надеюсь, Байер завтра выиграет. Но у них что-то спад такой вообще функциональный. По-моему, этот, наверное, Алонсо будет валить. Хальштайн, Барусия, Гладбах. Все равно он молодец. Чемпион Кубок. Вы высоко в лигах чемпионов торчали. И опять серебро. Молодец. Однозначно круто сработал. Хальштайн, Борусия, Гладбах. Ближе ничья. Хаффенхайм, Борусия Дортмунд. Ближе ничья. Хотя Борусия чуть тяжела. Может бахнуть на выезде. Бавариан 0 05. Та ближе ничья. Вольсбург Фрайбург. Э -а Победа Вольсбурга минимальная. Айнтрах Торбелейпсах ничья. Так, что я еще не комментировал? Немецкую комментировал, ПЛ комментировал, сериал комментировал. Лигу один комментировал. Сейчас в лигу посмотрю. Боих столько этих. Валига. Там у них аж в этом в мае будет. У них перерыв сейчас. В воскресенье будет один матч, и все. Ну а так, в принципе, В принципе, все. Если что-то пропустил, извиняйте, я уже не мальчик, могу что-то забывать говорю от чистого сердца, не манипулируя. Все, всем хорошего дня.